Дурак всегда прав. Да. Умный никогда не будет сидеть в телефоне, девочки-мальчики. Это факт, девочки-мальчики. Да, умный никогда не сядет. А он будет пахать и пахать и пахать, как лошадь. Понимаете, как лошадь ломовая, блядь. Пахает, пахает, пахает. Телефоны вот такие покупает, блядь. Айфоны хуёны, да девочки, мальчики. Как накупит, ёб твою мать. Целые карманы, блядь. Не унесёшь, блядь. И потом сидит, клацкая. Сука, ты собачья, тыры-тыры-тыры, туру-туру-туру. Да, девочки, мальчики, такое бывает у некоторых людей, да. Один там извращенец, другая извращенка, третья, пятая, десятая, ну просто мухоёбы, прости господи, понимаете? Мухоёбы. Я этому говорю всегда, вот этому, как я, который мне написал хуйню, блядь. Поймай муху и её это, мухоёбой. Понимаешь? Ну так вот. А то чё, ёб твою мать? Как-то несправедливо. Муха будет летать, ёб твою мать. Срать, блядь, в рот. Ну твой, поймай муху, блядь. Хотя бы крылышки оторви, блядь. Чтобы было очень хорошо. Мухи. Тебе приятно, и мухи хорошо. Да. Сука. Это чуть на тебя повлияло. Это чай хороший. С травами. Попьешь и увидишь небо в алмазы. Ой. Рыбка моя. 25 минут. Вот так. Ага. Это получается 10. 20 минут еще осталось. Ну, до 4 часов мы еще это тыры-пыры. Ой, господи, два. Еще. Ой, боже мой. Поговори со мною ты. Смотрите. А здесь можно, знаете, что? Некоторые говорят, шляпу. Шляпа для чего у тебя там лежит, да? Это для контента, анекдоты читать. Знаете. Я вот все время думаю, ёб твою мать, блядь, живем мы, живем, блядь, некоторые такие серьезно все воспринимают вот, в жизни-то, да, все воспринимают в жизни, говорят, ёб твою мать, какой дурак, а-ба-ба-ба-ба-ба, да мне насрать, что вы думаете обо мне, мне похуй, как говорила моя знакомая Таня Кирова, понимаете? Как она мне сказала, говорит, пусть думают, что хотят, а мне похуй. Похуй и нахуй. Понимаете, девочки, мальчики, вот так вот. Как она говорила тоже, да. А, вот это вот. Тут вот. Это как ее хуйня, блядь. Ну. Девочка, у нее внучка такая. Бабушка, бабушка, бабушка! Дай мне кофту! Зачем? Это у меня будут крылья. Я буду играть ангела. Блядь, ёб твою мать. Я так говорю, нет, вот замораешь кофту, мать ругать будет. Да ёб твою мать, у вас стиральная машинка есть, блядь. Постираете, блядь. Не руками же, сука, блядь, это, стирать, прости, Иванушку. Да. Ну, конечно, я так не сказал, но так подумал. И это тоже, я твою мать, дура, ну дура, блядь. У меня крылья будут, бля, ёб твою мать. Где твои крылья, где пизда, прости господи. Улетела мой. Да. Да. Не, это чай просто, хороший. Сука. Муха летает, падла, блядь, крылышки надо оторвать. Да, девочки, мальчики, вот такая вот свистулька получается.
посвистел и пизданулся об угол.